Осенняя элегия. Лето закончилось, бабье, не бабье, любое. Осень отныне в природе и, Боже, в судьбе. Нежность, влечение, небо всех чувств голубое серым сменяется. Больше не тянет к тебе, больше не буду, отстану. Навеки покинув, тень отойду, ты доволен? Спокойно вздохни. Женское лето недолго, шепнуть тебе в спину не уходи, слишком поздно, погасли огни, их больше нет, задохнулись, в костер нужно ветку, да хоть соломинку бросить же, чтобы горел, ты не хотел, проглоти со стряхнином конфетку, пьеса доиграна, занавес, я не удел. Странная в мыслях, и в теле, и в сердце свобода. Бедное сердце, забудь обо всем навсегда. Пусть за окном и в тебе, и во мне непогода. Это лишь отдых, он вечен, как вечна вода, с неба потоками льющая. Нужно спасибо, а не за что мне природе сказать. Слышишь, мать? Благодарю тебя, жду. Постараюсь красиво я постареть, осень жизни, как есть, принимать. Зря, что ли, фильм этот старый 100 раз мы смотрели. Спой мне еще раз, Алиса, про осень в душе. Бремя желаний всех прочь. Скоро снежной постели время наступит не той, где душа в неглиже. Вместе с убитым, ненужным, отвергнутым телом. Господи Боже, ну как хорошо! Позади все унижения, просьба прочерчена мелом. Эта черта, отпускаю, прощай, уходи. Тот, кто приблизил любви и тепла умирания, тот, кто умел убивать, не умел лишь любить, тоже уйду. Оцени, дорогой, все старания, не ворошить и не думать, не помнить, забыть.